Так, вот уже прошло практически 2,5 часа, 2 часа 20 минут после того, как растопил я свою печь-камин. Можно видеть, что дрова практически уже все прогорели. В топке вот осталось немного угольков. Самое интересное и замечательная конструкция моего камина, которая сделана по мотивам печей Кузнецова. За основу взята одна из его разработок. Говорится, в небольшом изменении под нужды моего помещения. Вот смотрите, догорают угольки. Температура на оголовке 130 градусов. Причем самое удивительное и приятное, что во время топки и всего, как говорится, самого сильного жара температура на оголовке так и была где-то 120, 130, 135 градусов. Вот здесь очень хорошо это видно. Не знаю, как это у меня получилось, но это говорит о том, что печь очень и очень с, я думаю, хорошим КПД. Потому что лишнее тепло она не выносит на улицу. А все, что нужно, забирает в массив. Вот. Что хотел бы сказать еще по этой конструкции. Вот сверху у меня здесь есть духовка, но она в таком режиме, когда мы топим, как говорится, по зимнему ходу, она прогревается максимум до, вот тут можно увидеть, 90 градусов. Естественно, на таких температурах вы ничего не спечете. Единственное, что здесь можно будет, это высушить травку, грибочки, ягодки. Можно, конечно, в ней что-то приготовить. Но для этого нужно открыть задвижку вот эту летнего хода. Вот так. Все тепло пойдет в верхний колпак. Вот. И температура, я пробовал это, и даже получилось сделать выпечку кое-какую, поднималась до 200 градусов. Но для того, чтобы нормально что-то испечь, нужно истравить килограмм 15 дров, что считаю не очень-то и экономично. Сделать полкило пирожков достаточно проще и легко в электрической печке. Но, в принципе, если есть, как говорится, желание и интерес к такой конструкции, можно пользоваться и верхней духовкой. В ней, конечно, курицу не запечешь, но пироги можно сделать, булочки, ватрушки, подсушить ягоду, грибы. Вот мы пытались сушить здесь липовый цвет, и все достаточно удачно получалось. Печь-камин, еще раз, не знаю, говорил или нет, двухколпаковая, нижний колпак, он как бы виден и заканчивается по летнему ходу. Вот он тут виден над одной полочкой и ниже другой полочкой. Вот. Сама топочка весьма небольшая. Вот, интересно, смотрите, как получилось у меня нежаданно-негаданно. Угли практически уже догорели, а температура на оголовке 129 градусов держится. Причем задвижка у меня приоткрыта только на треть. Сейчас, в данный момент, когда топка была основная, она у меня была расхлобучена на всю катушку. И все равно температура не поднималась больше 130-135 градусов. Я так понимаю, это говорит о том, что конвекция газов и скорость течения даже очень и очень хороши. То есть лишнее тепло не улетает в трубу. И все, что нужно, надо надеяться, задерживается в печке. Но ни один печник, ни на одном форуме, не знаю, где я не смотрел, все подобные печки двухколпаковые очень критично к
симметричности выхода печных газов. С чем я столкнулся? Вот у меня здесь есть две почечные дверцы, вот левая и правая. Вот правая у меня чуть теплая, а левая горячущая, не дотронуться. Где-то один печник говорил о том, что это происходит за счет того, что слева и справа конвекция печных газов не однородна, не на одинаковой скорости. И вам придется, если вы построите что-либо подобное, очень внимательно отнестись к геометрии всех каналов и колпаков, всех проходных сечений. Вот. А и также, если вы все попадете тютельку к тютельку, абсолютно симметрии никогда ничего не будет, и печные газы будут идти там, где им идти проще. Вот у меня в данном случае печные газы идут как бы по левой стенке более интенсивнее, чем по правой. Здесь еще придется, как говорится, подвозиться, кое-где задушить с левой стороны прохождение печных газов. Потому что чревато тем, что будет перегреваться именно левая сторона. И это приведет рано или поздно к деформации, а может быть и к какому-то неприятному растрескиванию печи. Но вот пока что я вам тут говорил, прошло целых 6 минут. Может быть, это уже не очень интересно. Все, что здесь я толдоню. Ну вот смотрите, температура держится, как была, так и есть, в районе 130 градусов. Ну, все на данный момент, что хотел вспомнить, сказать спасибо за внимание. Сейчас пройдет полчасика, и мы замерим, что у нас с температурой в нашем помещении. Вот эта комната метров 16, наверное, есть. Две комнаты, одна 16, другая 14. Ну, дом где-то разделен, можно сказать, на 30 и 30 квадратных метров. В печку в эту я заложил для того, чтобы протопить за 2,5 часа килограмм 20 точно дров, а то может быть и побольше, 22-23. А вот в буржуйку вместе со щитком было заложено, ну, в 2 раза меньше, это точно, дров. И прогрев там идет по ощущениям намного интенсивнее. Вот. Хотя тепло, естественно, как говорится, ушло все в помещение, а щиток за сколько у нас, 2,5 часа прошло, будет 3 часа, нагрелся не полностью. Для того, чтобы прогрелся щиток, в вашем загородном дачном домике нужно топить к ряду часов 4-5, а можно и больше. Там все уже зависит от температуры помещения. Ну что, дождемся еще полчасика, и я запущу видео и поснимаю с термопарой, похожу и покажу, как быстро прогревает помещение тот, как говорится, печь буржуйка Брандербург, и вот уже кирпичная. Так, спасибо за внимание.